коллеги. добрый вечер. Вы слышите нам традиционные песни Мачевской конференции в Украине команд. Первый на вашу увагу, он далее Киевского Динамо, Сергей Кирилов. Сначала Сергей Станиславович, ваш короткий анализ по матчу, а потом, коллеги, ваши запитания. Ну, какой анализ? Я поздравляю Шахтер с победой. Сегодня была равная игра, мы создали моменты, не реализовали, Шахтер реализовал свои моменты. Выиграл за сложный матч. Давай, я это Сергей Станиславович, все-таки вот, может, после этого матча Вы уже как-то думали относительно своего будущего продления контракта? Конечно, завтра я поговорю с президентом, вы все узнаете завтра, после завтра. Согласен. Сергей Станиславович, если можно два вопроса. Первый, по инциденту на награждение, я Ярмоленко чего не, не взял медаль. И второй вопрос, должен ли быть по-вашему... Вот получить вторую карточку на гармошке и повлиял, я пациент с не думаю, что инцидент. Все ребята переживают, так же, как и я, так же, как и наши болельщики. И как они себя ведут после этого, наверное, каждый переживает по-своему. Я уважаю нашего капитана, и я уверен, что он сильно переживает за этого игру, так же, как и я. Эпизод с да вообще, вы знаете, прошлую игру, когда мы играли с Шахтером, когда четыре раза били локтем в лицо футболистам, и после игры никто не говорит ни слова, и в игре не показывают ни одной желтой карточки, меня, конечно, это особенно, когда я пять раз пересматривал игру, пять раз пересматривал эти моменты, никто на это даже не обратил внимания. Сегодня, ну я уверен, что Свердлов заслуживал второй желтый, но это не оправдание для нашей команды, но я считаю, что судья необоснованно отнесся к нашей команде. Ну, еще раз, это не оправдание. В такой игре с таким соперником много моментов нет. Мы не реализовали, а не реализовали.